тебя под рукой гаджет есть еще какой-то? Телефон, может? Вбей, под рукой нет. в Гугле там, или в Яндексе э, статистика выносных туалетов по миру. Рейтинг выносных туалетов. А ты в курсе, что Яндекс про американский? Там, бля, делают все, что угодно, лишь бы вы верили. Ладно, что там вбить? Хорошо, говори, говори. Что там вбить? Рейтинг стран по количеству давай. рейтинг стран по количеству выносных туалетов. Рейтинг стран по количеству выносных туалетов. Слушай, даже такое есть? Давай. Бля, я что жил то зря? Давай, давай, давай. А давай. Жил, даже такой. Удивишься, какая, вы, какая, давай, вы какая вы вы великая день. страна? Давай, давай, посмотрим. Рейтинг стран по количеству выносных туалетов. Да. <связь> так, так. Карта как она подожди. подожди. россия подожди. возглавила ой, да, ой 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 класс давай продолжай продолжай да, вот это, вот это. А? подожди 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 мне прям интересно. Давай, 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 Тормози, сейчас почитаем. Лошара, ну, ты куда вы это веришь? Так ты же забил, так и что сам себе в гуглі не нашел это. У нас <ривіт> даже интернет на говно не идет. У <ривіт> нас интернет на говно <ривіт> не идет. <ривіт> Все, давай. <ривіт> <ривіт> Друзі, це було епічно. Ну що, не скажи? Це ж заслугово на лайк. Як в прямому ефірі тільки що. орг здувся. Ну, це ж епічно. Це мистецтво. Так что, друзья, обовязково подписывайтесь на канал. Слава Украине! Да. А кто переключил? Хабаровск переключил? Не, майор. Майор сказал, надо сейчас пообщаться с Хабаровском. Или вы из Хабаровска? Есть вопросы по Хабаровскому. А. Да вы что? А я ж не из Хабаровска. Как не из Хабаровска? А переключили на Хабаровск. А. Можете прокомментировать видео такое? Сейчас я вам включу. Просто ну, давайте, ну, давайте. правда это или неправда, скажите мне, чтобы я просто понимал для себя, хорошо? Смотрите. Это Уникальная странно. находка Хабаровска. Это загоны для нечистот. Люди, лишенные канализации, вынуждены сливать сюда свои горшки. Как жизнь у вас? Как жизнь? Как жизнь? Да. Мы уже живем 4 года. До сих пор с не переселяют вас? Да Это что? Я живу в этом доме уже года. Ничего, за квартиру отдай 2000. Вот сейчас иду за квартиру за 2000. А если фанатов Путина так? Как вы прокомментируете? Правда, неправда, врут? Постанова, фейк? Без понятия. Без понятия. Первый раз вижу. Следующий вопрос. Так я спросил, вы вроде как и не ответили, просто съехали. Я понимаю, что вам обидно за государство, за свое. Я ответил. За страну, страна в опасности, НАТО наближается. Я ответил. Без понятия, каких-то там нарезок на, на это самое, на... на... Все. Стергали там. Понял. Прогротили. Значит, я, я делаю говорю, что вывод, там, что ничего. это... делаю вывод, что это правда. Что это правда. Потому что вы подгораете, а если бы не подгорали, конечно, бы я считал, да что... Делайте, возможно, это фейк. Делайте любой вывод. Абсолютно. Все, второй вопрос. Делайте любой вывод. Второй вопрос. Там вот на днях объявила Скобеева, что вы уже готовы идти второй раз на Киев. Как вы к этому относитесь? А Скобеева командует чем-то или что? Ну, это же род Путина. Это в вашей голове. Как в нашей голове? Она на, на всю страну объявляет новости. Подождите секундочку. Она сказала, что наконец-то мы готовы уже полностью идти на Киев. Вот я и спрашиваю вас, вы с этим согласны, нужно на Киев или не нужно? А, Вам, россиянам. Она командует чем-то или что? Нет, она же не, а, она не дала команду идти. Она чем-то командует? Она не дала не команду идет? идти. Она сказала просто, что мы готовы идти Но. на Киев и а ждите А, готовы или не готовы. А ей, если же объявляют, а, а ей, знает? А ей вот дают знает, ну, методички. Методички раздали. Е, е... Методички. Mm -hmm. А вот, допустим, ваш там этот самый, э, кто там, блин. Разведка это командует. Собирался в Ялте там что-то там, яйца свои купать. И, и что? Чего там? Покупал и все, окунулся, вышел, что? пошел дальше. Ну, что? Оку окунулся, пошел. Ага. <laughs> ну, же и Скобеев пойдет. Хорошо, там. давайте не о Скобееве, хотите Вы хотите, чтобы вы уже взяли Киев? Вам нужен Киев или нет? Нахер нужен, зачем? А что нужно в Украине? Вы вот смотрите. Война идет уже война идет уже два года, да? Вот по сути вот э, какой факт вот такой вот неоспоримый, да, что Россия ни разу не штурмовала крупные города, имеется в виду областные центры, и ни разу не пыталась их удерживать. Ну, это о чем говорит? А нахера тогда Киев нам? А тогда это о чем, что, о чем что говорит? Изменилось? Вы взяли Херсон, потом оттуда сдрыснули, как. Э... Голожопы. Да, да, да. да. Когда, когда, была угроза, что там Украина пойдет на штурм персона оттуда войска Так приняли, я же вас спрашиваю, а что, что же нужно тогда вам? Что вам нужно тогда в Украине? Что хотите? А, чтобы мозги у вас стали на место. Чтобы мозги вы поняли, что нейтральный статус и внеблоковый нужно вернуть в стране, да, да. Как как же мы будем за вас защищаться, если мы не вернем, если мы вернем статус нейтральной страны? Да никак не будете защищаться, никто на вас нападать как, не, не будет, как, поэтому и защищаться Как не будут? Не как, как, смотрите, вот Финляндия вступила, и вы никак не можете теперь на них напасть, потому что уже все, сыкотно. <laughs> а собирались, да? Ну, вы же там Путин объявлял, что мы не допустим расширение границ НАТО. А, да, да, а да, получается, да, что да. не получается. Ой-ой-ой, <laughs> ой-ой-ой, ой-ой-ой, да. Что-то да. Что не клеится, да? Почему? Ну, Путин Финляндия Путин сказал: Финляндия "Мы не допустим, Финляндия мы не допустим расширения границ да? НАТО". Путин сказал: Финляндия "Мы не допустим". И будет реакция незамедлительная. Финляндия вступила. Где реакция была незамедлительная? А, нет смысла на Финляндию реагировать. Финляндия не не это не, не понял. Не российские земли. Не не не, мы не да? российских землях. Мы говорим, да. ваша э, Пуйлова выступала по телевизору и сказала что мы не допустим расширение границ НАТО. Если кто-то на это посме, кто посмеет сделать, реакция будет от нас незамедлительно. Финляндия вступила. Ну тогда прямую, прямую речь мне покажите, где где. Ой, где надо искать. Вам и, ну, вот, вы же понимаете, что это правда. Я же ну, не обманываю. Надо искать. Ну, нужно, тогда вот, нужно искать, нужно искать. просто, это долго. По я по не готов был ищите, сейчас вам ищите. видео это показывать. Ну поищите, ну поищите. Ну, это время, это время займет. займет да, много времени займет. а я должен комментировать. Много времени ну, займет ну, мой пояс. я не тороплюсь, давай. Давай, давай, давай. Вот больше трендишь. Больше то есть, трындишь, то давай, подождите. Трынди, то, трынди, то, трынди. то есть Путин не говорил, что мы не допустим расширение НАТО, да? По границ НАТО. Нам это не важно. Ну, насчет Финляндии он такого не говорил. Нет, он, он не говорил о Финляндии. Он сказал: мы не допустим расширение границ НАТО. Ну, вот найдите мне, где он это говорит. Ну как? Это же он много раз такое говорил? Давайте попробуем поискать. Ну, вот так. Ну, Давайте. вот так вот. Да, это, это ваша мозг. Давайте так, я попробую поискать. Давайте Все, сейчас, говорю, а сейчас вот. я попробую поискать. Вот, вот, вот это уже разговор. Это уже разговор. Вот. Давайте. неизбежно приближалась к нашим. Отметила, что Москву беспокоит возможность принятия Украины в НАТО и размещения вооружения Альянса у своих границ. Мы исходим из того, что наши озабоченности хотя бы на этот раз будут услышаны, хотя до сих пор в течение предыдущих десятилетий постоянно говорили о наших озабоченностях и просили этого не делать, но тем не менее инфраструктура НАТО неизбежно приближалась к нашим границам. Теперь мы видим комплексы противоракетной обороны с МК-41 в Польше и в Румынии. И у нас есть все основания полагать, что то же самое произойдет и в случае принятия Украины в НАТО, но уже на украинской территории. Ну как же мы не можем, можем об этом не думать? Это было бы просто преступным бездействием с нашей стороны. Со своей стороны президент США... Слышали, да, одно интервью? Да сейчас еще... Ай-яй-яй, он смылся, он захотел обсуждать его. Как это по-русски? Ой-ой-ой, видели, друзья? Ну ладно, я я был не готовый найти ему из прям сходу. Ну, первое, я попало мне, да, он там про Украину сказал, ну сейчас вы сами знаете, что эти видео есть. Я спрашиваю, интересуюсь у россиян, как вы хотите продолжение этой войны. То есть на днях вот объявила Скобеева, что вы готовы уже идти на Киев второй раз. Как вы к этому относитесь? Готовы ли вы? Нужно ли вам это? слушайте, у меня тут бабушка одна на скамейке вчера сказала, что... Я не оскобеиваю сейчас, видеть. я не и не пропаганде. Я говорю, готовы ли вы? Вы хотите этого или нет? Причем здесь, вы? смотрите, вы берете суть, кто сказал. И не вы не обсуждаете, о чем было сказано, а вы говорите, кто сказал. Это а зачем же не важно. Ну, я просто слушал от нее. Я же не сказал, что сказал, это вы сказали. А вы о бабушке начали говорить, я понимаю а, ход вы ваших знаете, мыслей. Я я вам так скажу, я вам так скажу, что э, я э, вам не верю, э, что вы вчера слышали от нее. Все, вы забыли от кого? Забыли, я, от кого. забыли от кого. Давайте я вам включу. Хотите, я включу вам. Конечно. Если я вам докажу то что вы готовы сделать чтобы я ради... ну, просто нет так... если мужчина так... вы я вам не дока... надо, нет бежим, не если я мужчина да. нет не если я вам доказываю а вы говорите слава Украине а, вы... а или извините нас что мы такие плохие россиянцы скажите вы же же мужчина вы же давайте, мужчина ну вы, вы же мужчина вы уверены мужч... что этого нету не было я уверен я что было вам доказываю, вы говорите извиняюсь Хорошо, скажите извините или нет? Слушайте, мы тут... За недоверу ко мне скажите извините? За недоверу ко мне скажете? Извините, пожалуйста, меня украинец. Включайте, включайте. Почему? Почему? Не хотите включайте. говорить, да? Боитесь? Страшно. А вы же мужчина или все что, чего я должен бояться слава Украине сказать так я не считаю что слава Украине какая-то не ваша слава уже скажите, извините, пожалуйста. Скажите, и... извините пожалуйста скажите извините пожалуйста я был не прав ну, не говорите параллельно со мной слушайте зачем да. вы а говорите, а я прошу, вам совсем слушайте, другое сказал прав. сказать а вы бритьем не надо перекладывать тему я же другое сказал скажите просто извините меня что я вам был сказать? Вам извините извините, и извините вы, был не прав ну так скажите и все хорошо скажите нет Конечно, я извинюсь, что я не плаваю. Вот, да, вот. А тогда, конечно, другой. вы же мужчина, вы же не будете сливаться, правильно, как последний россиянец? Вы Скажите по-честному. Вот, смотрите, включаю вам. Давайте, Сма мы не торопитесь. Включаю слушайте. вам в камеру, включаю. Посмотрите, вы что готовы? Армия да, Почему вы не слушаете? Зачем вы перебиваете меня? Армия Россия попытается перенести боевые действия с востока на север. Ну, то есть... На Киевские направления, иными словами, российская армия готовится наступать. Это правда? Это правда? Вы подождите, сфинчим. Вы мне только что сказали, что Скобеева такого не говорила. Я вам включил видео, где она сказала: "Мы готовы, я, мы готовимся я не... на Киевское направление". Я вам доказал это? Я слушаю от вас извинения. Вы же мужчина, вы же не будете сливаться сейчас, как как в сарае, правильно? извините меня, я был неправ, но то, что я сказал, что она не говорила, я, ну, дело в том, что это правда, действительно, Россия готовится к наступлению, и, и наверное, и на, и на северном направлении пойдут войска. Вот. Это, ну, наверное, так оно и будет. А теперь скажите я мне, просто, согласны соглас, ли вас, вы? Я не слушаю, что вы да, а мы я... слушаем, Слушайте, да. давайте, давайте по очереди, городатая женщина, давайте по Ой, очереди. Ой, ну не злитесь Отечу вы, вас. ну не я злитесь. Я не слушаю, не слушаю. Я понимаю, что, что это и... обидно, конечно, сказать да одно, а потом за это не отвечать. Я ну, понимаю. Ну, с вами невозможно общаться, вы... До, до свидания и подойдите к зеркалу, поговорите с собой. Ну невозможно с вами общаться, вы не слышите собеседника. Я молчу. Ну, Давайте договоримся так: я говорю, вы молчите. Я сказал, вы говорите о мысль, я молчу. Все, Давайте, договорились. Я уже все, я не буду дальше продолжать я рад, я слушаю вас. Договорились. Я просто вам изначально задал вопрос для того, все, чтобы я мы, сказал все. Чтобы я мы... Уже просто не хочу. чтобы мы воду не разливали просто. Я изначально задал вопрос. Согласны ли вы с этим, что нужно захватывать Киев, идти в Северном направлении, ну, с севера на киевском направлении. Нужно ли вам это, России? Я вообще не согласен, вообще не согласен ни с вашим АТО, ни с нашим СВО. Даже я против Крыма, то, что Крым взяли. Потому что я считаю, вот лично мое мнение как человека, ну, субъективное, что на эти территории надо много денег. Зачем нас одна жизнь, надо жить для себя, нас своих земель хватает. Но ну, это мое мнение, но это не значит, что будет так. Поэтому мое мнение ничего не решает. На перевыборе пойдете Путина? А, а, будет, а будет как будет? Как решит там ВОЩ, его приближенные а, Народы в любой стране, и в вашей, и в нашей, и в американской, в любой это быдло. Понимаете? Мы чаще только на выборах нужно, только на выборах и все. Вы на перевыборы Путина пойдете? Я вообще ни разу, в свою жизнь я был два раза на выборах. мне 60 лет, я два раза был на выборах всего. Путина ни разу не избирал и, и не пойду. Ну, не, не, не в том, что я считаю, что он плохой. Я вам скажу честно, для нашей страны Путин хороший президент. Он поднял жизнь россиян. Вы даже не представляете, как жизнь россиян за последние 10 лет поднялась. Вы считаете, там, Макдовер, ваша пропаганда. Вы не жили нашей жизни, ребята. Мы живем сейчас не хуже, чем в Европе. У нас и цены, и уровень жизни, и сервис, все на уровне. Вы меня, вы меня наверное, Дай вам Бог здоровья. Ну, вы просто не можете... Большинство украинцев думают, что унитаза здесь нет. Вот так вы стереотипы мыслите. Но это действительно. Путин поднял жизнь народа. Можно я включу видео одно. Я не пойду, потому что я никогда за него не голосовал. Мне не нравится его внешняя политика. Можно я вам включу видео? Но, должное, видео... Видео... У меня лично. Видео. Можно я вам включу одно интересное? Интересно, как вы это прокомментируете? Зачем? Вы можете сказать, зачем? Ну, я так красиво красиво, не умею И говорить по-русски. Хотите? Слушайте. Уникальная находка Хабаровска. Это загоны для нечистот. Люди, лишенные канализации, вынуждены сливать сюда свои горшки. Как жизнь у вас? А? Как жизнь? Так, так да. Мы уже живем 34 года. Сейчас... Давай, как твоится. И пересылают вас. Я не знаю. Я понял, вы, э, я понял. Я вам могу показать такое видео с американских э, городов. Покажите, пожалуйста. Э, с, э, с, э, покажите, по городов, покажите с, э, э, пожалуйста. Покажите, э, пожалуйста. Ну, Я а отличаюсь от вас. В отличие от вас, э, не ищу, но я их вижу, но я для себя Покажите не Покажите мне, пожалуйста, может, если оно есть в интернете, отвечу, значит, э, я искал. Я, подож, подождите, мы же договорились, мы уже, я отвечаю еще. Э, в отличие от вас, я не ищу, не записываю, не держу на телефоне, чтобы тыкнуть украинца или другого носом, понимаете? Если вы нормальный, адекватный человек, вы прекрасно понимаете, в любой стране мира, даже сам разютор есть такие клаки: районы Гетто, места, где живет антисоциальный элемент, который пьет, который все насрать, и они ладят под себя. И это правда. Поэтому я говорю про рабочий, не пьющий народ, который работает, который не бухает, который что-то пытается. Для этого народа все в нашей стране есть. Вы согласны, чтобы для того, для того, чтобы проверить информацию о стране, существуют какие-то опросы социальные какие-то статистические данные рейтинг стран по чему-то там, например, есть рейтинг стран по количеству выносных туалетов в мире. Вот он существует этот рейтинг. Ой, слушайте, почему больша, у вас такая большая большая тема туалеты? Вы, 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 вы меня перебили. Ваша страна. Вы меня перебили. Ваша страна перебили меня, кстати. Я про туалеты не могу уже слушай, я, тоже я тоже не могу. Туалет, я тоже могу. не могу, но я молчал. Ваша Украина, а я же слушайте, самая большая проблема э, с э, выгребными ямами это на Украине, это правда. А докажите мне это. А Зачем? Слушайте, я прочитал, я не оставляю. Вы прекрасно знаете вас и в городах и все. Помните? Ямы. Помните, вы говорили, что у вас у там... даже у вас даже недавно. Вы меня перебили, смотрите. Вы вы сказали, сначала. Э, вы правда? в начале нашего разговора сказали о бабушках на лавочках, помните? Разве вам надо не смахать на, на ваши факты, которые вы мне сейчас говорите? У меня все есть в YouTube, Слушайте, я, в интернете, я на сайтах. Есть люди, которые говорят... А вы просто я слышал... Вы, вы я вы читал... Вы вышли в чат-рулетку с роликами, которые там ну, Дайте мне час, но мы с вами не встретимся. Я сейчас за час нарою столько роликов. Я, я подожду. Я, в я жду. Давайте. Понимаете, вот те, от вас я не хочу вас макать в ваше дерьмо, вы сами прекрасно. А знают. я буду это делать. С каждым, с кем я общаюсь, я буду такое делать. Да, ради Бога, если если вам от этого легче, радость на душе, я про себя, чтобы вы мне не показывали, не говорили, я про себя-то знаю, что я мои соседи, все люди, которые я живу. А я работал на судах, я ходил за границей, я знаю, что мы сейчас живем не хуже тех же. Но ну, любой, любой страны, простых людей, электрики, э, строители, продавцы, ж, ну, кто нормально работает, живет не хуже, чем в других странах. Да, мы получаем меньше, но у нас меньше э, стоят товары, услуги. И если все сложить, э, получается, то получается то на то. Узнаете, да, где это? Где слушайте, где, да где это? Где это? Узнаете? Таких, это... Бо, таких mm -hmm. бараков у нас mm -hmm. очень а много. А у нас нет в Украине бараков. В Украине нет бараков. Там люди живут. А что? Вот здесь люди живут. Смотрите. А знаете где это? Слушайте. Где это, знаете? Да даже... Это может быть даже у нас... Вы знаете где это? Нет, там написано, смотрите. Вот подписано. Бараки Краснодара. И что? Вот, бля, Так я живу. Блин, я нажал. Нажал на кнопку. Извините, подождите. Вы живете в Краснодаре, я знаю. Поэтому я нашел вам бараки ваши. Там, да, там, да, люди, да, да, да. там люди так, живут. Ну и, что? И, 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 и что? Тут, тут и живут что? люди. И посмотрите, что? тут люди живут. И что? И что? И то. И что вы хотите? У нас у нас не коммунизм. у вас таких бараков, у вас вы еще хуже люди живут. Заметили, сейчас, как вы как подгораете? Вы заметили, я как сейчас, вы, сейчас, как я вы подгорать начали? Я в у вас видел еще. Эм, на Западной Украине, если мой мужчина общался с улицей летом. У него дом был покрытый поцеломенной крышей. Старая это не поцеломной крышей. Мазанки это, у нас это есть. Нормально. Мы говорим, у мазанка нас, и у бараки большая у разница. Со... Бараки распадаются у вас. Они валятся. Что, просто от, от ветхости валятся. Бараки ваши. У вас в... послушайте, у нас ну, нет бараков хорошо, в Украине. Давайте, давайте. Дайте же мне вы хотя бы, за Дайте нас? Можно мне... я скажу почему. почему. Вы за нас я скажу почему. Скажу почему. Сегодня Россия себя позиционирует как империя. Империя для того, чтобы выжить в этом мире, должна захватывать другие страны. По другому она не выживет. Эта это, это практика что? показывает уже многолетние, тысячелетние. Вот Путин это прекрасно понимает. У вас сегодня, на сегодняшний день ваша бухгалтерия Мария Степановна подсчитала, сколько ушло на войну денег около 3 триллионов рублей. Вот за что мы переживаем? За смерти в Украине мы переживаем. Переживаем за разбитую инфраструктуру. За то, что у нас рушится экономика благодаря России, нашей соседней братской стране, как вы называете. Вот за это мы переживаем. Мы не братья, и хотим... Сами, извините. Не мы, братья, мы конечно. Сами не конечно, братья. Конечно, не братья, мы разные вообще. И вот поэтому, поэтому мы каждый раз, выходя в рулетку, показываем, эй, очнитесь, у вас в самих в стране не шоколад, а так говно, просто на цвет шоколада. Вы путаете, понюхайте, ближе подойдите. И начните с себя. Не перебивайте меня. Начните с себя. Попробуйте себя спасти от жизни, а не нас. Мы и без вас хорошо жили, поймите. Поэтому мы об этом именно а говорим. Кто вас именно, потому, потому чего, мы чего в 6 показываем вашу да. правду, чтобы мир видел, как вы живете. Чего, э, зачем? Зачем нам показывать то, что мы видим своими глазами? И я не понимаю у вас этого. Потому и, что а, вы а, не это, реагируете а, на а, это. Тобой, вы чего так вы, привыкли чего жить. Вы взяли, с чего вы взяли, что мы вас спасаем? Лично вас. Потому что ваша риторика звучит именно так. Нет, лично вас спасаем от вас или какие-то... Спасаете или... Украину, спасаете человечество, вы сказали, от нацизма и фашизма. Мы спасаем людей Донецкой, Луганской области, которые, когда был Майдан решили отделиться от вас, но ну, не принять итога Майдана, переворота антигосударственного. Восемь лет мы их кормили, поели, призывали в Минске, чтобы они были вашей частью. Вы, вы не соизволили выполнить их. Потом эти люди через восемь лет Путин признал все-таки эти страны, подписал договор с ними и на основании договора довел войска и спасает. Это правда. И их спасает. Вы-то не при чем. Смотрите, если мы сейчас будем по, по каждому пункту проходиться... А Минское соглашение... Да не надо мне пункты. Я, я умру, вас ни спасаем разу не перебил. Мы их, а не вас. я вас ни разу не перебил. Мы я вас ни спасаем разу не перебил. Их, а не вас. Так вы по-другому спасите. Вы, вы, меня слышите? Вы, возьмите, вы, людей их, спасаете? Вы меня слышите? Вы людей спасаете? Мы спасаем их. Людей? Мы спасаем их, а не вас. Людей вы спасаете? совершенно ни при чем. Вы людей спасаете? Людей, правильно же? Еще раз. Людей спасаете? Что? Ну, вы же, вы же не человек, правильно. Мы вас сколько, не сколько вы спасли в Мариуполе людей, которые под землей сейчас лежат? Больше, чем Гитлер спас. А, Отрицательно. То есть. Понятно, понятно. Русскоговорящий, кстати. Тогда мне вопрос. Вопрос: понимаете? Вы сидите, где? Вы сказали, сидите вы. Вы так вы не сказали, где вы где сидите? Какая разница? В Украине. Нет, нет, смотрите, почему вы боитесь? Я в Краснодаре, где вы сидите? Я в Украине, еще раз говорю. На Украине я понял, ваш город или область? Это не какая? важно. <laughs> Понятно. Хорошо, смотрите, сидите вы где-то на Украине, неважно где, и говорите за город э, Мариуполь. Да. Потом э, у вас есть под рукой сейчас телефончик? Да, у меня одна зарядка стоит. Выйдите, наберите. Мариупольские блогеры. Я Машу. Я вашу Машу знаю. Закончил, я не закончил. Уничтожено не закончил. было 30. Пожа, пожалуйста, послушайте меня. Выйдите, выйдите. Вы же мне не сказать. Нет, вы, вы говорили много. Наберите сейчас мариупольские блогеры. Там выскочат девочки, мальчики, мужчины, женщины, которые ведут блоги. И послушайте, что говорят они, люди смес. не вы. Где-то там, на хорошо. Украине, где-то вы шифруетесь. включаю при вас. Да. Наберите Мариупольский фронт. Я трогий, включаю, например. не переживайте, сейчас все включу. Наберите «Кож... Кожевникова Настя, например. Сейчас, родила. сейчас, сейчас, не спешите, не переживайте, сейчас все включим. Мне же нужно... А я не переживаю. Мне надо... Только вы будете слушать, хорошо? Вы не будете переключаться. Наберите блогер где э, э, понимаете сейчас, сейчас клюющий вот я... именно Мариуполь да? клюющий Мариупольцев самых натуральных да, да. да только все слушайте не переключайте у меня будет просьба для вас Мариуполь девятнадцать вот я тебя искал Руслова. я просто регистрировал чат я тебя искал сейчас смотри ты же вот новая генерация России правильно нет, я украинец. А, ты украинец? Слава Украине. Героям слава. Я просто регистрировал чат Рулетку. Так, это сам. ж не блогерец, слушайте, слушайте. Зачем вы мне... Слушайте, что слушайте, ну... Мне, ну, я, покажу, ну мне, а, что блогер, а зачем... Вот а блогер. Зачем вы слушайте, перебиваете? Я... Зачем вы перебиваете? Потому что вы мне показываете не блогер, не блогеров. Я показываю человека из Мариуполя. Вот, картинку, он блог, в, квартире, сказать, он мальчик, в квартире. Он в квартире в Мариуполе живет. У меня фамилия, фамилия. Это из Мариуполя. Это из Мариуполя. Это Мариупольский. Это из Мариуполя чувак живет в Мариуполе. Я вам еще раз говорю. Это не Мариупольский блогеры. Зачем мне это, это не блогер. Зачем мне рассказывать? Это Мариупольский парень из Мариуполя прям садитесь. Вот, слушайте, что он говорит. Фамилия, как Да его? послушайте. Как послушайте. Його. Не перебивайте, а послушайте. Ага. скажи ага. мені, що там реально все. Ага. Не захотів, друзі. Я вам рекомендую всім подивитися це відео про Маріуполь. Від не блогерів проплачених російських, а Реально. У мене на, на каналі у мене є називається Хлопець із Маріуполя вся правда. Подивіться, обов'язково. І все буде ясно. Яких блогерів, Настя, Петь і так далі. 8 месяцев назад только выехал из Мариуполя. Он это все видел. очень детально все мне рассказал. Ну, как-то так, друзья. Слава Украине!